Всем привет! С вами Вероника и канал Ника Скай. И сегодня я хочу вам показать все мои поделки, которые я сделала для куколок. Некоторые поделки я сделала по роликам, по мастер-классам, но большинство поделок я сделала по собственной как там его... Фантазии, да, фантазии. И вот сколько у меня их уже накопилось. Я решила именно снять сегодня, потому что думаю, что на сегодня у меня их достаточно. И я не буду по очередности говорить, потому что я уже запуталась, их так много. Но буду говорить, что я сама придумала, а что я с роликов стырила. Так что давайте начнем. Вот эта вот поделка, это двухъярусная кровать. Я ее сделала для моих, естественно, куколок и придумала сама. И здесь вот такая вот желтого цвета лесенка, а вот тут вот такие вот перила. Тут подушечка, она сделана из мочалки. И вот такое вот одеяльце. И вот тут так же само, только тут чуть-чуть другая подушечка. Вот. И еще, ребята, пишите в комментариях, какая вам поделка больше всего понравилась и на какие поделки вы хотите мастер-классы. Следующая моя поделка — это вот такой вот телефончик. Он держится не на резинках, это просто чтобы кукла могла держать в руках. Вот. Сзади вот такая вот камера в виде страза на телефон. Следующий телефон это вот такой. Он полностью самодельный, просто этот телефон я саму вот эту картинку вырезала из журнала. А вот это вот я все сама тут рисовала и делала. Следующая моя поделка это вот такой вот ноутбук. И картинку я его вырезала тоже из журнала. Он, к сожалению, не стоит, так что ему приделала подставку. И как его сделать, я придумала сама. Следующая поделка – это унитаз для кукол. Он такой, просто он милый, и мне он очень нравится. Смотрите, что внизу, то есть внутри. Это слив. А тут как будто, чтобы смывать, такая бусинка. Как его сделать, я тоже придумала сама. А его делать очень просто. Еще вот такой вот столик. Тут есть вот такая вот как бы штучечка, чтобы там можно повесить там дневничок, там ну все, что ты захочешь. И тут вот такие вот 3 ящичка, а тут все записки моей куклы, что ну, на каждый день. Вот. Следующее, это вот такой вот унитазик, он такой смешной. И вы, наверное, догадались, я с мастер-класса или сама сделала? Напишите в комментариях, как вы думаете. Это тоже вот такой вот типа смывать, а вот тут вот слив. Тоже. Следующее, это вот такая вот полочка. Я ее показывала в мастер-классе из моих видео, да. И у меня получилась вот такая вот полочка. Вот такой вот шкаф. Он, ну, снаружи он, в принципе, доделанный, но внутри мне нужно еще сделать полочку, ну, думаю, это нужно было показать. Вот. Так вот. Как его сделать, я посмотрела у подруги, да, фотографии, но он мне так понравился, что я не могла удержаться и решила сделать. Он вот такой вот. А здесь наклеечки. У меня некоторые наклеечки не держатся, так что я решила их приклеить. Вот как выглядит сзади. Я решила эту и эту сторону, внутри все клеила, не обклеивать, потому что они и так такие красивенькие, яркие. Следующее это вот такой вот шкаф. Я, когда вот, начала делать поделки, то это была моя самая первая поделка. Ну, как бы, вот, я начала недавно делать.
внутри вот тут вот я, к сожалению, забыла обклеить. Ну ничего. Думаю, ну, он вообще красивый. Мне очень нравится. Тут вот такая вот ручка. А внутри такие полочки. Так, я их даже не приклеивала, понимаете? Они держатся на меня. Ребята, вы догадались? Я придумала сама. И следующая, наверное, моя самая-самая большая поделка на сегодня. Это вот такой вот шкафчик. Он вот такой весь яркий, зеленый-призеленый. Тут есть 3 полочки. Я так задумала, что вот тут вот будет обувь. Ну, может, и вот здесь. А вот тут все вещи. И вверху. А вот тут вот я сделаю еще тремпеля для моих кукол. Это типа вешалки. Да. Следующее, это вот такая вот милая кроватка. Тоже двухъярусная. Но вы скажете, я же уже сделала двухъярусную кроватку для кукол. Да, я согласна, я сделала. Но это для маленьких куколок. Не для больших Ever After High, а для маленьких. Но вы скажете, что в Ever After High нету маленьких куколок. Да, но я могу брать с Барби и с всяких там других кукол. Тут такая вот лесенка. А внутри подушечки. К сожалению, ни одна куколка вот так вот не помещается. И я решила вот так вот ее положить. И она так помещается. А вот тут помещается. Все я придумала сама. Следующее, это вот такая вот табуреточка. Мне пришло в голову, когда я просмотрела один ролик, как сделать кухонный стол для кукол. Я решила, ну что же, может мне и табуреточку сделать? Ну я еще, конечно, буду делать 3 или 4 табуреточки. Ну, да. И вот такая вот получилась. Так, я поставлю пока что сюда. Так, она тут не держится. Вот такой вот кухонный стол. Он выполнен в таких же тонах, как и стул. Ну, он может крутиться. И, не знаю, вы догадались или нет, я сделала ножку стола от клея ПВА. Да. Ой, а мы забыли, что тут еще есть поделки. Давайте посмотрим, какие тут. Здесь есть вот такой вот шезлонг для кукол. Вот здесь я украсила 2 вот. И вот здесь вот 2 пуговичками. И я его посмотрела в ролике на канале Fabworld Потрясающий мир. А еще я сделала вот такой вот шезлонг. И тоже по этому же мастер-классу. Просто когда я делала этот шезлонг, у меня не было палочек от мороженого, к сожалению. Но я насобирала и сделала еще вот такой вот прелестный шезлонг. Ребята, пишите в комментариях, какой вам шезлонг больше нравится. И хотите ли вы на него мастер-класс? Так, сейчас. И следующее, это идет более к мелким вещам. Это зубная паста. Как ее сделать, я придумала сама. И зубная щетка. И как ее сделать, я тоже придумала сама. Вот это вот сделала из пенопласта. Мне очень вот нравится, особенно зубная паста. И следующее, это вот такой вот бокал. Мне пришла идея, когда я посмотрела один ролик. Ну, я чуть-чуть изменила этот бокал, не как в ролике сделала, а добавила кое-что. Вот. И вот такая вот глубокая тарелочка. Еще вот такой вот камин прелестный. Мне он так нравится, такой красивый. Вот, он такой вот весь прелестный. Вот. Тут в нем есть вот такие вот как бы дрова. И да, и огонь, естественно. Он такой милый, такой красивый. Он мне безумно нравится. А еще я сделала, сейчас я вам покажу,
вот таких вот две тетрадки. Как их сделать, посмотрите в моем видео. Вот такая вот и в клеточку. Еще вот такой большой диванчик. Тут я приклеила пуфик, потому что, ну, чтобы можно было диван переворачивать для удобности. И он и не отпадал пуфик, такой вот красивенький. Вот. И он легко и просто превращается в письменный стол. Вот. Мы можем, к примеру, там поставить какой-то стульчик, но я еще не сделала стульчика. Ну, мы можем подставить и, пожалуйста, пиши себе, делай уроки. Вот. Ребят, пишите в комментариях, какая поделка вам больше всего понравилась. И, конечно же, пишите хорошие комментарии. Кому понравилось это видео, ставьте лайки. И не забывайте подписываться на мой канал Ника Скай. Всем бай-бай!